Так, ребятули, всем приветик, дорогие мои. Взял вот голубей, сейчас хотим кинуть. Порывы ветра сегодня сумасшедшие. Ночью прошел дождик, и ветер такой подъемистый, наверное, попробуем. Но дует очень сильно, порывы прям сильнейшие. Вот по веткам, если посмотреть, сильнейший дует ветер. Аж завывает периодически. Не знаю, что с этого получится. Может, загоню что-то сегодня. Вчера открыл чердачок. Ветер был послабше вчера. И мой хороший ветер был. Открыл чердачок. И голуби выскочили. И налетела телевятница. И одного малыша убила. Я начал свистеть, кричать. Оружия не было рядом. Взяла высоко, там уже хоть стреляй, хоть без толку абсолютно. То есть отбил, короче, кричал, свистел. То ли голубенок вырвался, то ли она бросила его. Короче, в огороде он упал. Но, к сожалению, уже трупачок. Все. Так, трупачок. Сейчас будем кидать вот таких вот голубей. Взял свою берданочку, потому что если уже пришла сегодня, хоть вчера, значит, возможно, будет и сегодня. Так, ребятушки, вышел сюда вот чердачок мой, где голуби живут. Отсюда буду кидать. Пойдут, нет, значит нет. Так, обрезаю уже виноградик свой. Готовлю к зимовке, еще не дорезал. Так. Сейчас что хотел сказать, ребята. Кому надо, такая вот голубочка, вот она. Сейчас я ее покажу. Вот такая вот голубочка. Летно-декоративная голубка, рыжегрудая, белоглазая, такая вот светлоносая, среднего размера. Голубочка среднего размера, хвостик у нее такой пышненький. Но она косматенькая, как бы я таких голубей не держу. Мне такое не нравится. Это когда-то давным-давно только еще начинал я держать голубей. Брал там человек у одного там голубевода в Харькове, а я ту голубку забрал себе, и она мне влепила такое голубя. Той голубки уже нет, у меня ее съел ястреб года 2 назад, а эта голубка у меня жила, просто я ее подкладывал под нее этих яйца, она досиживала яйца, с под нее я ничего не брал. Так, сейчас начинаем бросать их, вот этих голубей. Вот, кидаем первого, 2 середки голубь. Пойдет, не пойдет, что будет, кидаю. Так, раз. Так. Опа! 2. Кидаем. Дальше. Дальше. Опа! 3. Так, дальше кидаем. Малое, это малое, поздняковое. Так, где гору приличную выхватили. Опа! Пошла. Ох, и ветер сильный сегодня. Так, давай мраморка кинем. Опа! И мраморок полетит. Так, кидаю вот эту летно-декоративных голубей. Опа! Вот она. Ребята, кому надо, отдам ее. Она мне не нужна, кто может держит. Так, она летала у меня и в прошлом году летала. Подолгу она летала, вот она. Оттянула голубей, ребята, очень сильно. Голуби сразу уходят никуда. Ветер страшный, Курсаков кидаем, поздняков. Курсаков кидаем, позднячку. Так. Без сожалений, ребята. Без сожалений гоним, кидаем абсолютно все. В любой ветер, в любой снег и стужу, в любой дождь. Это старого кинул. 3 дня. О, находят, они.
Не, что-то такое летит, блин, непонятно. О, бздыч пролетел какой-то. Бздычок подошел и стал. Смотри, ребята, разница. Вот бздыч и вот мои. Разницы нет, абсолютно, слышишь? Ветер сложил всех в одно лицо, абсолютно. Птица борется, ребят. Ну все, короче, нету дела, лета нету сегодня. Те вон над землей вообще идут, над землей абсолютно. Стянуло их полностью. Возьму сейчас, подойду поближе к ружью. Потому что... Не понял. Что это у нас такое тут? А, еще один бздычок прилетел. Подожди, это мои, наверное, почтари, 2 штуки, те, что я первые выкинул. Да, мои почтарики, пара. И курсачечка пошла, самая верхняя стоит курсачечка. Простенькая. Ну, такой ветер, вот простых голубей надо гонять. Что все посложнее. Тяжело. Ветер. Красоты нет, это не гон, ребята, это мучение, это не то. Потому что наслаждения того нету, когда птица должна красиво раскрыться, летать, а так она, чтобы бздычи стоят, это не гон. Ну, для тренировки крыла то, что надо. Для тренировки крыла то, что надо, ребята. И те тройки он подтягивает, борются с ветром. Одна голубочка набрала метров, наверное, 200, он стоит. Те, что первых кидал. Пара села вот там аж. Наблюдаем за ними. Нету той красоты, ребят, нету той красоты, это так. И снимать неинтересно таких голубей. Когда они вот так вот борются с ветром, когда нету раскрытости, красоты. Ну, зато идут, ребята, порывы, ну, сумасшедшие. Сумасшедшие порывы. Сложилась, вот, стрижит, стрелой идет домой. Почтарики мои мотаются. Так эти уже садятся. И парочка выхватила прилично. Парочка выхватила. Она вообще набрала гору прилично. Голубочка. Черная, это игрушка такая, летучая, страшная. Два почтарика. Вода, сейчас скажу. Сейчас вот, ребята, люди прошли. Хотят посмотреть, вода есть или нету. Так. Борются. Дядя Юр, есть у меня вода. У меня есть. Курсаки тоже летучие, ребят. Кому надо, могу подкинуть курсаков. 2 пары осталось. Старых и молодых. Летают. Куда им деваться? Будут летать. Будут летать без передыха. Стоит. Сейчас открою я этих. Пусть выйдут. На долинке голуби. Я их сегодня не стал писать.
пожалуйста, ребята, вот черная голубка, да, летала пискунов у меня, любит летать, и сейчас она уходит и уходит. Не вздумай, а? Пошел я к ружью своему, потому что я смотрю, что голуби начинают подрываться, блин. Воду вообще нельзя голубей открывать, я так понял. Сейчас позаносит, трудно будет. Молодое. Сильновато ветер. Вот над хатой борется. Это красный, что я у Маркова брал. Ребята, говорите, птица нелетная. Куча критиков понаписывали, блин. Летает эта птица и аж бегом летает. Сильный ветер борется. Говорят, куры, бройлеры, бабки и так далее и тому подобное. Ребята, ну, не надо этого говорить никогда. Занимайтесь, покупайте, занимайтесь, и птица будет летать аж бегом. Вот голуби Владимира Викторовича Маркова. Вот, пожалуйста, бурая вот стоит, бурая. Борется с ветром, высота сумасшедшая уже. Не, черную, наверное, никуда не дену, пусть она останется, наверное. Я ее хотел убрать, эту голубку. У меня мать ее есть. 3,5 часа летала. Вот это ее дочка в точке стоит. Вот красная, бурая Маркова, пожалуйста, ребят. А многие критики, он слетает тоже у белохвостый. Критики многие пишут, что типа, когда вы начнете эти голубей гонять, они в руках трусить. Для того, чтобы посмотреть голуба, его надо и в руках потрусить, и поднять надо этого голубя. Без этого никак, ребята. Поэтому надо просто смотреть и наслаждаться, когда люди занимаются хорошей птицей, и радоваться за человека, что человек держит таких голубей. И у Саши Живоченко, у которого я брал голубей, тоже очень летные голуби, очень летные. Сильные голуби с охотой к лету. Я сейчас зайду в голубятню, возьму голубятню и кину, и пойдут они. Но я этого не хочу делать, потому что ветер очень сильный, у них крыло очень тяжелое крыло, длинное, но очень летучие они. Вот, Владимир Викторович, Смирефы, ваша голубочка вот летает. Летают все, Викторович, летают все. Подымал я из 7 штук, подымал 5 ваших голубей. Все показали красивый полет. А это сейчас сама, никто ее не гонял, сама схватилась и пошла. Да, черную оставлю, наверное. Хоть и простая, ребята, наверное, оставлю ее. Ни оттяжки, ничего. Стоит на месте, ребят. Борется. Она такая красивенькая бабочка. Сейчас просто ветер сильный. Красоты-то нету. Но когда ветер 3, 4, 5 метров в секунду показывает, очень достойный. Стойкий, красивый. Вот, ребята, вот такие вот голубки. Вот и пожалуйста. Поднялись, голубки поднялись. Лишь бы Кобяра не прошел. Вчера пришел. Так, привези мне
Вот таких пару белых голубей. Вот таких из Донецкой области. Голубь вроде неплохой, голубочка чуть-чуть, конечно, так. О, выпадает. Черненькая спускается. Молодец, умничка. Давайте домой. Вот. Ласточки, ребята. Нету той, конечно, красоты, того зрелища. Ну, для тренировки крыла бросаю в любой ветер. Пришли домой. Все. Пусть недолго, но высота была приличная. Вот курсачки, ребят. Тоже полетали, конечно, в оттяжечке, ну полетали. Вот по Сашиным голубям голубь вышел у меня. Торцовый голубина. Летчик вообще голубь. Вчера его чуть ястреб не забрал. Того бросил, выпал и убил. О! Подошла. О! Ястреб, ребята! Смотрите, падает. Ой, пошел. За почтарем погнался. По хатам. Погнался туда, за почтарем. Так, этот подходит. Вот, Викторович, ваша голубочка, бурая. Вот она. Сейчас я ее покажу. Это две середки голубь, да, не. Я его убираю. Это вот полетал так прилично. Это вот, да, я убираю, это голубь. Это по Сашиным голубям. Голубь. Так, ребятки. Летчица. Так, сейчас обойду. Ребятки. Ага. На кукурузку, да, ребята, я так и знал. Сейчас я их закрою. Так. Так, ребятушки. Давай. Такое, что уже как бы придерживает. Сейчас, ребята, если хотите, я могу сейчас снять их в руках немного, своих голубей, тех, что придерживаю, покажу немного. Делаю на этом паузу, сейчас потом скину второй ролик внутри голубятный.